Опа, бух. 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 Даже. Держу. Мама. Il a dit, j'attends là-haut. Ого! Фил, ти що? Фил, фу, иди сюда, забери. Великий фотограф. Начинающий фотограф Аня. Изучая тонкости фотографической профессии. Ань, потом будешь. Навстречу судьбе в темно-красном купе леди мчат по Москве. На пляже все мужики хотят их взять за руки, но ставки так высоки. Омега стильных дам, туры в Амстердам, кофешоп и бой, таки модный хлам. Еще немного и мечты сбылись. Здравствуй, красивая жизнь. Еще чуть-чуть и прямо в рай. Ну что твоя собака делает? Ян. Так вот мама следит за ребенком.
телефоне копается, фотки рассматривает. Потом порассматриваешь дома. Жизнь налажена, походи, все заряжено. Кумир знает, глядя на бабле карман, на широкий экран через узкий диван. Значит, не надо думать ни о чем на свете, бизнес-класс, билет и проблем уже нет. Я состоятельный друг на Ян, ты смотрел, что ты бум. но интересе вовсе не пара. Холодно. Точно что. Еще чуть-чуть. В Пиле тоже очень холодно. Пилимон очень замерзшая псина. От холода дрожит. Вон, Ян тоже. Аня вон куртку взяла, чтобы не замерзнуть. То все-таки как бы зима. Вон, очень холодно. Сейчас снег пойдет. Я знаю точно, есть что-то больше, чем свежий снег и тусы ночью. Пока не спорят про Армани и Дольче, в стороне у бара смотрю молча. Господин Они без Пилимон, вышу, но зато с вышкой. вас можно Что дать есть у интервью? друга лысый с маленькой Вам не шишкой, или с холодно? подругой, у которой собачка как мышка, Вот что в им сумке точно или под холодно. мышкой. У них по плану летом по кабриолетам к вечеру лели с открытым верхом. В ночи попасть на закрытую пати, ведь каждый хочет быть брюнеткой в мармеладе. Время